читать стихи любви о природе, для того, чтобы наполнить ваши сердца позитивом, какой-то легкостью, какой-то светлостью. И поэтому я вам почитаю стихи любви. Итак, сердце на ладони. Лукавый сон меня сморил, и как бы не сопротивлялась, видением цвете озарил. Полдня в сетях его металась, и музыка вся в я минор все больше опьяняла тело. В разлив звучал ее аккорд, плясали тени гибко, смело. Блаженством лучик проникал в сознание сонное, и смело иллюзию любви соткал, и расстелил ковром умело. И ты влетел в мой дивный сон, ладонь протягивая сердце. Оно пылало, как огонь, любовью нежной и спасением. Стоп двери отогнал мой сон, глаза открыть я не желала, наполнил душу дивный звон, волнение, чудо ожидал. Как светлые хлеба твое дыхание, вся излучаешь дивный аромат, в улыбке милой солнышко сияние, ты расцвела, как яблоневый сад. Смущаешься, чуть упустив ресницы, твой взгляд красноречиво выдают, уста притягивают соком смоковницы, безмолвно вздрагивая вольных чувств поет. А поступь легкой, манерно, грациозно, дразнящая, зовущая милеть. И синева твоих очей бездонно, просящая немедленно воспеть, колышется ковтенка от дыхания, просигнувшись перцами маня. И не преодолеть мне расстояние чувства, что ты больше не моя. А ты, колдунья, хмелево поила, что исходил под тело твоего. Мое сердечко лаской сманило. Но как мне жить на свете без него? Как романтичен при свечах устрой нужен был тобою, в бессонных девичьих ночах о нем мечтала все с тоской. И свечи вспыхнули легко, таинственно звучал Вивальди, под благовоний облако окутало блаженством Слати и Амаретто. Тот нектар уста слеплял, и мне казалось, от счастья схочу удар. Все тело счастьем наполнялось, и танец чувственной любви нас захлестнул, зажег сиянием, и хмель пробил в моей крови, когда шептал свое признание. И я внимал тем словам, дыхание затаив, и даже не знала, видя по плечам огонь от губ твоих горячих.